Asta este principala clădire a USM, adică Universității de Stat din Moscova, și este una din renumitele 7 turnuri a lui Stalin. USM, adică Universitatea de Stat, poartă numele celebrului învățat rus Mihail Lomonosov și este una din cele mai prestigioase universități din Rusia, poate chiar din lume. Ne-o dovedește faptul că anume de aici au ieșit 11 absolvenți care au devenit laureați Nobel. Clădirea care a devenit simbol al Moscovei la același rang cu Kremlinul și Piața Roșie a fost construită între 1949 și 1953. Un timp record pentru acele timpuri. Și are o înălțime de 240 de metri până în pisc acolo sus. Astfel, timp de aproape 40 de ani, de la construcție până în 90, a fost cea mai înaltă clădire din Europa. Da. Bună ziua, dragi urmăritori ai canalului Planeta Rădeanu. Nu vom discuta astăzi despre acest prestigios, minunat orășel universitar al Rusiei, dar vom încerca să discutăm cu lumea, cu tineretul, cu oamenii, nu mai știu, de pe aici, de prin preajma universității, despre ce știu despre Moldova și România, da? Pare banal, mai mare întrebare, pare banal. Dar răsfoind timpul de acum jumate de an, am făcut un videoclip care a adunat mai mult de 200.000 de vizualizări, unde anume la această întrebare s-a format un ambuteiaj. Multă lume ori nu știau, ori se făceau că nu știau, ori aveau emoții, ori se temeau de camerele de luat vederi, cum scriau mulți oameni prin comentarii, că lumea se teme, lumea e stresată. Am venit deci astăzi, după jumătate de an, să văd același răspuns la aceeași întrebare. Adică nu același răspuns, caut alt răspuns. Poate aici, Ana, poate depinde și de locație. Poate acolo era o locație, deși tot era centru, aici altă locație, poate cumva minte mai luminată, poate mai vedem. Poate tineretul, poate eu mai știu. Acuși vedem. Haideți să vedem, haideți să căutăm tineret, oameni, să întrebăm ce știu despre Moldova și România. Chiar nu cred că tineretul rus nu știe nimic de noi. Dar mai bine haideți să vedem cu ochii noștri, cu urechile noastre, ce zic ei despre noi, ce cred ei despre noi, cu cine ne asociază. Haideți! Deși afară cântă păsărelele frumos, deși afară miroase primăvară, încă avem temperaturi scăzute și este foarte frig. Da. А можно пару вопросов? Извините, тороплюсь. Здравствуйте. А можно пару вопросов? Что? Можно? Ну, спрашивайте. Вот вопрос такой, вот элементарный. Что вы думаете о Молдавии, о Румынии? Что вы знаете о Молдавии, о Румынии? Да почти ничего, извините. Ладно, ничего, хорошего дня. Aici, după cum se vede, este punctul de control, adică pe aici se intră, pe aici se iese, mai degrabă pe aici se iese, prin spate, pe acolo se intră. Здравствуйте! Молодой человек, есть минутка? Я болею. Ну и что? Ничего, пара вопросов можно? Элементарно. Что вы знаете о Молдавии, о Румынии? Извините, я спешу. Понял, понял. Здравствуйте. Можно пару вопросов для молдавской аудитории? Для кого? Для молдавской аудитории. Да? Молдавский? Да. Вот что вы знаете о Молдавии, о Румынии? Вот. Да хорошие страны, всю жизнь друзья были. С чем вы? Дойну знаю. Дойну знаю? Вот, вот у нас и развивался разговор. Что вы еще знаете вот о них? Знаю, что там очень хорошие черешни, виноград.
что... Это про Молдавию вы говорите, да, сейчас? А про Румынию что знаете? Да, у румынов у них был Молхатлар, по-моему. Нет, это у венгров был Молхатлар. У румынов были какие-то тоже очень хорошие сухие вина. Были, да. Да, были классные сухие вина. Всегда какие-то веселые карнавалы у них были. Там как союзная республика, она была вообще всегда... Ну, не союзная республика. А социалистические? Социалистические, да, социалистические. Ну, то же самое. Да, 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 да. Жили, да, да, все дружно, очень весело. А может быть, что бы вы им бы передали вот этим республикам, вот, румынам, молдаванам? Всегда стараться договориться о взаимовыгодных отношениях. Как бы кто ни советовал чего другого. О, мудро. Взаимно выгодно, взаимно удобно, и всегда бы на границе накрывали столы вместо... Да. Спасибо вам большое. Не через чьи-то мысли. Спасибо вам большое. Молдавское подворье есть, кстати, у нас в церкви православной. Это где? А в Коньку. Молдавское? Мы с ним приходим, там, как же, Дима Бунянница, по-моему, как-то вот так было. Здравствуй. Что-то вот такое. Вы знаете, я не знал. Да. Так что на Коньково там храм, там молдаване служат и приезжают, и ходят, они такие же, как мы в обнимку все. Вот храм – это очень знаковое место между Молдавией и Россией. Туда и мы приходим, и они приходят. И у нас нет никаких там противоречий, разногласий, ни о чем. Так что вот так. Здравствуйте. Можно пару вопросов задать? Lumea se mai grăbește, lumea e grăbită. Da, înțeleg, înțeleg. A, timpul înseamnă bani. Da, lumea, da, mai ales studenții. Dar noi suntem răbdători. Așteptăm, așteptăm. Девушка, здравствуйте. А можно пару вопросов? Нет, извините. Ребят, здравствуйте. Можно пару вопросов, да, вам задам? О, о, смелые. Вот элементарно, что вы знаете о Молдавии, о Румынии? Страна СНГ, бывшая. Румыния или Молдавия? Молдавия. Молдавия. Молдавия, так. А про Румынию что можете сказать? Что знаете о ней? Ну, что бедная страна. Румыния? А Молдавия? Тоже. Тоже. Ну, по сравнению с Россией или с другими странами? В сравнении вообще со всеми странами. С Америкой, с Евросоюзом. Европа. Да. А вы здесь учитесь, я да, как понимаю. Какой факультет? Юридический. А, вы юрист, а? Да, учимся, да. Ага. Поточнее. А тяжело попасть? Относительно. Относительно. Вы из далеких стран, из далеких городов, наверное? Ну да. Из стран или из городов? Из городов. Из городов, из городов России? Да. А вот случайно, может быть, может есть молдаване, румына? Есть? Не видели, не встречали? Нет? Не видели. Нет? Китайцев видел, наблюдал. Подумал, что, ну, мало ли, есть еще и русский. Его... Много есть. Так, а вот Молдова, Румыния, с чем вы ассоциируете вот эти страны? Ну, что вы знаете о их культуре, может быть, что-то знаете? Может быть, о традиции? Культура богатая. А может быть, какие-то личности молдавские, румынские знаете? Я этого знаю. Футболиста с Молдавы, этот Гацкан, вроде бы, да. Ну, раньше в Ростове играл. И, ну, румынскую сборную футбольную тоже, я так знаю. А из этих личностей румынских? Ой, из румынских знаю легенду румынского футбола Хаджи. О, есть такое дело. Имя точно не помню. Георгий, да. Георгий Хаджи, да, да. Георгий Хаджи. А вы румын, да? Молдаванин? Молдаванин, да. Молдаванин. А язык, на каком языке разговаривает молдаванин, румын? Молдавском, я не знаю. Молдаванский? Нет, на румынском. На румынском? Ну, официально. Официально. Так, так, в Конституции так написано. Может быть, у вас какой-то месседж вот, в адрес Молдавии, молдаванам, молодежи, молдавской молодежи, румынской молодежи, чтобы вы им хотели передать? Может, что-то хотели бы вот, передавать что-то, может? Братья, всех ждем в Москве. О, так громко звучит, прямо это настоящая пропаганда. Подумать, что тут прямо деньги на этих валяются, и все хорошо.
Так, спасибо, ребята, очень за отзывчивость, спасибо вам огромное. Будьте здравы, не болейте. И дай нам всем Бог. Вам все взаимно. Удачи. Спасибо вам. Про Молдову, про Румынию что-то знаете? Нет? Вообще ничего. Спасибо вам большое, девушка. Приятного аппетита. Спасибо. Про Молдавию, о Румынии что-то знаете? Не слышал. Вообще. Очень странно. Как же не знать? Как же не слышать про Молдавию? Я знаю, я с молдаванами сидел. Девочки, красавицы, можно вопрос? Слушаю. Что вы знаете о Молдавии, о Румынии? Ой, я не знаю. Кяраше сентем, но и миорит шиштяк, кашеди пцен штил диной. И кярас пцену имит, аша, сюда спун сенчар. К тенерету, индиосеп тенерету шти препцен. Орка и ау алти окупации ин капу лор. Дежа, пати телефоанele, tot digitalul, tot online-ul. Ăsta o fi de vină că lumea, tineretul cam puțin, prea puțin. Девочки, можно вопрос один? Да. Легкий, совсем легкий. Давай. Что вы знаете о Молдавии, о Румынии? Это совсем элементарно. Молдавия, Румыния. Да, что вы знаете? Я столица Молдавии. Лучше не говори. Лучше не буду. Нет, знаю. Молдова, Румыния. Вот. Что говорит? В Молдове живут. Попробуем, что вы знаете? В Молдове есть такой народ агузы, правильно? Гагаузы. Гагаузы. Это тюркский народ. Ага. Вот. Что еще про них сказать? А про румын? Вот Румыния. Вот давайте вспомним географию в школе. Что там? Ну, оно тоже там рядом. Рядышком соседи. Можно? Так, уже тепло, хорошо. Просто мне не знаю, что сказать конкретно. Может быть, каких-то личностей молдавских, румынских знаете? Может, что-то из фольклора, может быть, что-то знаете? Может быть, что-то там, каких-то личностей больших, известных молдавских-румынских, может быть? Может быть, какого-то Дракула, например? Дракула, да. Может быть, вы слушали и слушаете Сдобший Сдуб, может быть? Может быть, каких-то румынских исполнителей знаете? Если честно, мы вообще, на самом деле, не было. А вы здесь учитесь? Да. А какой факт? Вообще мы изучаем Турцию. А, вы, значит, не арабисты, а как тюркологи. Они? Тюркологи. Тюркологи. Тюркологи, да, поэтому мы знаем. Ну, рядышком Балканы, да, это же рядышком. Молдова, Румыния, Турция. Да. Цвет флага знаю. Цвет флага знаете, да? Я боюсь, что я сейчас не то скажу. Да вы скажете, желтый, как... Красный-синий там, да? Желтый, красный. Синий. Да, синий. Все правильно. И у молдаване, и у румын. А вот скажите мне, тяжело попасть вот за эти стены? Учиться там. Непросто. Нужно приложить очень много усилий. Очень много знаний. А среди ваших коллег, может быть, есть молдаване, есть румыны? Вообще, если честно, нет. Мы просто учимся, мы в стране Азии, Африки. И у нас как-то... А какие там, из каких еще стран там студенты в вашем группе, ваших, ну, не знаю? У нас в основном все русские, просто у нас есть там китайцы, корейцы. Севера или южно? Южно. Южнокорейцы, да? Да. Вы из России, да? Ну да, из России. Вот, но если вам нужна информация про Румынию, мне кажется... Нет, это просто аудитория моя, румынскоговорящая аудитория. Молдаване, румыны, да, и им бы, я уверен, что им очень интересно знать, что о нас знают.
Да, русские на фоне всего. Вот им это очень интересно. Знают о нас и что о нас думают. Хорошо, вы, я понял, что вы знаете, скажем так. Теперь, может быть, какой-то месседж есть для них. Вот для молдавско-румынской молодежи. Вот. Для молодежи? Для молодежи. Вот для молодежи, для вашего возраста. Вот. Давай ты тебе. Я затрудняюсь, если ты посмешу, вот так устал, мне даже нечего сказать, если честно. Я месседж какой-то там. Может, пожелание какое-то, я не знаю. Правда, я не знаю. Ну, всего хорошего, чтобы жили счастливо, чтобы ни с кем не ругались, не воевали. И все в жизни было хорошо, чтобы мы все дружили между собой. Скоро 8 марта. Ну, девочкам да. Что пожелаете? Девочкам. Девочкам молдавским, румынским. Успехов в учебе, в работе. Любви, ну, благополучия, денежек. Да, всего самого лучшего. Нет, мы имеем представление просто о странах, но такое, что странно, Балкан, что... Девочки, вы говорят молодцы. Не, вы молодцы. Вы не думаете, что если вы не знаете географию, это как-то характеризует и дают ноту, нотку чего-то. Вы знаете, вы арабисты, вы тюркологи. Тюркологи. Это вы, не каждый попадает там. Ну, из такого, что... Ну, Приднестровье, это же вот с Молдавией сейчас там какие-то... Молдова, да, Приднестровье, это Молдова. Это слышно, но не в курсе самой ситуации конкретно. Хотели бы побывать в Молдавии, в Румынии? Да везде хотели бы побывать, в том числе и в Молдавии. Ну, вот мы мало что знаем, поэтому хотелось бы узнать. Ну, это про все страны, так можно сказать, да. Вот так вот. А это у вас как занятие? Да. Это как занятие, это входит в занятиях в обязательном порядке? Да, это физкультура, обязательно мы должны ходить на лыжи. А если не придешь? Ну, потом придется в мае ходить во время сессии. На лыжах? Нет, это просто ходить. Девочки, спасибо вам большое. Спасибо за отзывчивость. Спасибо, что потеряли 5 минут. Спасибо, хорошего дня. Спасибо. Форте драгуце домнишоарели. Foarte drăguț și amabile. Îmi place. Nu s-au ferit. S-au ferit sau cumva s-au rușinat de faptul că cunosc puțin. Bravo, bravo. Admir sinceritatea. Interesuiesc eu молодежи, що знають про Молдову, про Румынию. Мало хто що знає. Может, вы нам что-то скажете про Молдову, про Румынию? Ничего не знаю. Вообще, вообще. Девочки, нигау, здравствуйте. Здравствуйте. Можно вопрос? Ну, не торопимся. Торопитесь? Да. Керсен туймит, штец? Керсен туймит, фэрэс дам марь комментарий, да, аша. Мы уймеск, мы уймеште, мы уймеште фапту. Пай, ну под скрет, ну под свеши сяло. А chiar nu pot cred, noua generație, chiar nu găsesc nu găsesc explicație în capul ăsta. Cum așa? Здравствуйте. А можно пара вопросов? Нет. Nein. Sieben Schweiz, auf nicht. Девушка, можно два вопроса про Молдавию? Что вы знаете про Молдавию, про Румынию? Про Молдавию, про Румынию. Что вы знаете вот? О этих странах. А вам зачем? Да я блог снимаю для молдавско-румынской аудитории. И я уверен, что им интересно мнение русских москвичей. Ну, русских. Что они, что про них знают? Вот. Вот это. Ну, прям буквально. Давайте вспомним уроки географии. Молдова. Она на юге, там еще вино делают вроде. Конечно делают, и вкусное вино еще делают. А Румыния? Что говорить вам? Вот, вот с чем вот Румыния? Вот. Слышали? Она на английском языке через О пишется. Румыния? Ага. Ага. А что еще? Про графа Дракула, Дракулу, может быть, слышали. А он разве не в Сербии? Нет. Сейчас. Нет. В Румынии. В Румынии. Что еще? Вот, может быть, что-то. Честно говоря,
Я про Дракулу никогда особо не интересовалась. А может быть, другие личности, молдавские, румынские, слышали, может быть? Ну, не знаю, может, из фольклора, может быть. Может быть, какие-то исполнители, может быть, не знаю. Может быть, там, да все что угодно. Может быть... Как-то мне в жизни не попадали. А вы за границей были где-то, где-нибудь были за границей? Где-нибудь, да. А где вы были за границей? Ну, например, в Польше была, только я мелкая была, я там фанат. А вы учитесь здесь? Здесь. А какой факультет? Физический. Вы с физикой, да? Вы физик, получается, у нас. Физик. Какой курс? Первый. Первый курс. Спасибо. Как вас зовут? Маша. Маш. Спасибо, Маш. Очень приятно, Маш. Спасибо. Хорошего дня. Спросить можно? Да. Что-то о Молдавии знаете? О Румынии, о Молдавии? Что-то знаете? Да. Что знаете о Молдавии, о Румынии? Да много чего. Мы просто форма диалога между нами. What do you know about Moldova? I know that... can I say it in English? No, nothing. Nothing? Okay, so I know that one part of Moldavia is wanna be with Russia. And the other part wanna be with Romania. Okay. Also, one part talks Russian, other part talks Romanian. And there is a part that looks like it was in USSR. It's how it's called? I don't remember the name. В общем, он говорит, что одна часть говорит на русском, другая на румынском. Одна часть хочет быть частью России, другая часть хочет быть частью Румынии. И третий факт. Sorry? And the third one. Which one? I don't know. About the USSR. About. Yeah, there is a part that it's just like USSR was, and they didn't change anything. А, ну что там все осталось как в Советском Союзе в этой части. Это про Молдавию, да? Да, да. А если про Румынию? And about Romania. I don't know. What about Romania? What do you know about Romania? Some facts. I know the capital is Bucharest. what else do I know? Yeah, pretty much. That's it. Yeah. Where are you from? I'm Greek. I'm Greek. Greek. Ah, Grecia. Греция. Ага, Греция. Очень приятно. Учитесь, да, здесь? Нет, он просто приехал. Ага. В гости? Да, в гости. Как вам Москва? Как вам Россия? What I think? How do you like Moscow? I really liked it. I'll be back, definitely. Еще раз вернется. Спасибо вам большое. Хорошего дня и вечера. Спасибо. Штиц мауи мид греку. Мауи мид греку. Деспри Молдова май мульте штиилик, деспри Румыния. Ну, с кем и плащ Русия, и плащ Москва. Домница? Таре Мадалер. Таре, интересант. Aici vara este foarte frumos, foarte frumos este plin. În fața universității pe aici este plină de tineret, plină de, prin luna mai, de, plină de miros de liliac, așa care tocmai te îmbată, te doboară mirosul de liliac, fiindcă toată aleea asta, scoarul acesta, este plin de liliac, așa. Astăzi am întâlnit și foarte mulți oameni categorici, care nu doresc, văzându-te cu camera în mână, nu doresc să îți acorde așa un mic interviu, să zicem interviu, că nici pe departe nu este interviu, doar așa, elementar, răspuns la o întrebare, ce știi, ce crezi, și asta-i. Cineva deseori mă întreba dacă în Moscova se întâlnesc stații de alimentare
pentru mașinile electrice. Avem aici, de altfel sunt multe, dar chiar acum mi-a ieșit în ochi și zic de să o arăt, să o vedeți. Nu știu ce mașină este asta, probabil s-a alimentat. Iată așa arată această stație. Care e procedura? Chiar nu știu cum să te folosești. Dar odată ce este aici, înseamnă că nu stă degeaba. Și chiar aici, nu departe în fața universității, avem și o pistă de urmărire de unde Moscova se vede ca în palmă. Iată așa arată Moscova de la înălțimea Vrabiei în zbor. Cam așa. Încolo, aici este Lujniki, acolo Moscow City, Ministerul de Externe și după clădirea din prim plan de acolo este Kremlinul. Azi avem parte de o zi foarte frumoasă, așa, cu soare și fără de vânt, foarte senin afară, se vede totul foarte bine. Tot aici găsim, vedem, complexul sportiv turistic Vorobyova Gora. Așa, eu îi zic funicular. Ne-am plimbat noi cu acest funicular, un complex sportiv turistic, da? Adică stația e acolo, iai cabina, cobori până într-acolo sub la poale de stadion, de Lujniki acolo. Treci râul Moscova. Sunt și videouri, avem și așa plimbări pe canal, cum arată un funicular, eu îi spun, cabinelor astea. Puteți răsfoi canalul, să vedeți cum este. Можно вопрос? Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Можно? Наверняка вы слышали про Молдову, про Румынию. Что вы о них знаете? Как страны вообще? Ну, как страны, как география, как все, что угодно. Вот прямо буквально вот все, что вам приходит это первое. Это красивые национальные костюмы. Так, это про сейчас. Какую из этих двух? Там про Молдову? В Румынии там есть такие, даже на голову, да, по-моему, и в Молдове это, по-моему, есть. Шапки такие из овечьи. Очень красивые, яркие, разные. Национальные костюмы почему-то вот вспомнилось вот это. Вот вы знаете, что хочу сказать? Вспомнилась картинка из географии, где так земной шар, и все люди вот так стоят, за руки держатся вместе. Угу. Вот, и конкретно, наверное, про каждую какую-то страну ничего не могу сказать, да и не хочу, наверное, чтобы каким-то образом, да, там, никого не выделять. Вот, хочу сказать, что я ко всем отношусь одинаково, потому что мы все одинаковые люди. Две руки, две ноги, у нас одинаковые ценности, семья, любовь. И очень хочется, чтобы, несмотря на наличие национальности, языка, цвета кожи, чтобы люди вот эти ценности себе вернули. Чувство любви, чувство благодарности. И на самом деле это важнее любых вообще, совершенно любых богатств материальных. Вы меня оставили без слов, но все равно я вот все равно спрошу. Вот, может быть, у вас какой-то месседж, какой-то вот что-то хотели бы сказать, вот передать вот румынам, молдаванам, вот конкретно вот про них вот сейчас. Вы знаете, я просто у меня блог сегодня. Не знаю. Да, ситуацию не знаю, к сожалению, может быть, к счастью. Давайте вот ситуацию сделаем. Вот скоро 8 марта. Давайте вот месседж такой. Прекрасно, да. А я хорошо отношусь, в принципе, к тем людям, кто добр сердцем и открыт к миру. И хочу пожелать каждому человеку, у кого есть это в сердце, да, любовь, благодарность, чтобы они это вспомнили, да, подарили эти вещи на 8 марта своим дочерям, женщинам, женам, матерям, в принципе, людям. Я уверена, что им самим от этого станет лучше, потому что испытывать эти чувства – это огромная ценность. Спасибо вам большое. Как вас зовут? Инесса. Инесса. Такое вот редкое имя в это пространство. Спасибо вам большое. Удачи. Спасибо. Инесса. Foarte pozitivă, doamnă. Foarte pozitivă. Chiar m-a impresionat.
Aici e intrarea, de aici se cumpără biletele. Aici sunt casele la acest Moscovski Kanatnye Dorogi. Cum spuneam mai sus, eu zic funicolor. Cel mai probabil are altă denumire. Și voi merge să-mi iau o cafea de aici. Voi vedea cât costă o cafea aici, la poale de universitate. Este scump, mai fraților, 170 de ruble. Pe cartier, pe cartier costă 80. Hi guys! Hi! Where are you from? Kuwait. Kuwait? Kuwait. You know Kuwait? No. Russian speak? No. Zero. Yeah. Zero. Good Savon Rosiga. We know спасибо. Спасибо? Спасибо, все знают спасибо. Да, am vrut să discut și cu tinerii din Kuwait, dar din păcate ei nu știu rusă, eu nu știu engleză. Dialogul n-a mers. Девочки, прошу прощения, здравствуйте. Вопрос можно? Один? Да. Один вопрос. Да. Вот я с Молдавии. Что вы знаете про Молдову? Ну, немного. Немного. Там... Ну, что знаете? Ну, что знаете? Ну, я же не спрашиваю там географию, историю. Штаб-квартира одной игры. Кукла-мультики. Ты знаешь игру? Нет. Ну, от создателя оттуда. Вот. В Молдавии? Да. Что за игра такая? Я вообще в шоке, я сам не слышу. Довольно популярная в России среди девочек. Что за игра? Это как новелла, куб-романтики называется. И что, там штаб-квартира в Молдавии? Там художники, авторы, сценаристы с Молдавы. Из Молдавии? Да. Хорошо, окей. А про Румынию что знаете? Румыния довольно красивый город. Вот в Бухарест хотели, ну, поехать там. Родина Дракулы то же самое. И горы Карпаты же оттуда открываются. Ага. Ну, а как вас зовут? Меня зовут Илья. Меня зовут Карина. Карина. Маша. Маша. Прямо самое русское имя. Маша. Я, да, русская. А вы, Маша, что знаете? Маша ничего не знает. Не, ну, Маша, не позорьте нас, пожалуйста. Маша. Себя скорее. Не, ну, ну хоть что-то. Ничего, друг один есть, молдаван. Больше ничего не знаю. И что с ним? Что? Каким впечатлением он вас оставил, как минимум? Ладно. Пейзажи красиво мне снимал, когда ездили на какие-либо экскурсии, тоже в горы или еще куда-то. Снимал очень красивые пейзажи. Так особо не рассказывал ничего про родину свою. У нас, кстати же, ученик по обмену учится с нашего направления, с Молдовы. Молдавии. А вы учитесь, прошу прощения. Президентская академия. Да. Президентская академия Ранхикс. И девочка с... Это где находится? Это не здесь, за спиной? Рядом. Это рядом здесь, с МГУ, да? Да, без станции метро. Ага. По обмену программы. Получается, по специальности вы кто? Кем вы выйдете оттуда? Это экономист, я управленец. Управленец, ага. Что еще? Вот хорошо, вот мы разобрались немножечко с Молдавией, так, с Румынией. Скоро 8 марта, ладно, не будем углубляться, скоро 8 марта. Что бы вы пожелали румынам, молдаванам, румынским женщинам, девочкам, мамам, бабушкам и так далее? Любви, тепла и заботы. Главное, счастье и здоровье, чтобы только радовались каждый день, улыбки, чтобы были искренние. Да, чтобы радовали не только на 8 марта, а еще и просто вообще каждый день. Да. Браво, Фетели, браво. К чаванию спус, деши пуцин, да, пуцин телдар, всегда кризари, да, география, да, датели генералис, датели генералис, с кем бы Фетели, чинявай экономист, чинявай дипломат, чинявай, фиекари ку андрептаре алуй, да. Dar, oricum, cât ceva, mai știe tineretul. Bravo lor! Am coborât în jos, am lăsat undeva în urmă
университете. Suntem la pale de muntele Vrabii, да? Vrabiovul Goru. Suntem aici chiar lângă pe mal de râul Moscova. Mergeți spre casă, mâinile au înghețat, afară s-a înserat, două acumulatoare am descărcat, cu oamenii am discutat, iar pe voi, cei care m-ați urmărit, care ați ajuns până la acest minut, vă voi ruga să puneți un like, să scrieți un comentariu și dacă nu vi se pare mare obrăznicia mea, voi îndrăzni să vă rog să faceți o distribuire, ca acest videoclip să fie văzut de mai multă lume și vă îndemn să nu judecăm prea tare sus văzutul, fiindcă cumva eu în sinea mea pot numi toată treaba asta cu mai puțin știutul despre Moldova și România, cumva boala tineretului de astăzi, da? Fiindcă ați văzut că tineretul nu poți să-l numești incapabil sau incult sau incult, nu merge cuvântul incult, dar mai degrabă nu-l poți numi neșcolit, fiindcă ați văzut, am avut intervievați gen fizicieni, gen ciberneticieni, gen economiști, dar mă rog, mai puțin știu, fiindcă, mă rog, și-au o îndreptare, și-au o anumită îndreptare sau... Asta e, da? Dacă din generația care a fost, mai știu din ceva date generale, atunci tineretul chiar pe alocuri, astăzi m-a uimit puțin cu niște lucruri elementare. Bine, despre România mai puțin s-ar crede, că mai puțin se cunoști, dar despre Moldova chiar nu m-am așteptat. Bine, oricum... Vă mulțumesc și vă zic la revedere, ne întâlnim. În spate am metroul, intrăm în metrou, ajungem acasă. La revedere!